Очередной виток мусорного скандала во Львове. Сегодня депутаты и жители Еваривского района заблокировали решение о строительстве там перерабатывающего завода. Напомню, накануне Владимир Гройсман обязал Львовский областной совет выделить городу участок для полигона и постройки мусороперерабатывающего комплекса. Что из этого вышло, узнаем от Галины Якушко. Миша, правильнее сказать, мой босс. Навіть краще скажу, мій роботодавець є не прем'єр-міністр, не голова обласної адміністрації чи ради. не будь якого великого, чи маленького міста, Так пафосно выступил на очередной сессии Яворовского областного совета мэр города и член партии «Самопомощь» Павел Бакунец. Заявил его работодатели, жители Яворова. И они категорически против того, чтобы в городе появились свалка и мусороперерабатывающий комплекс. Бакунец словно забыл, что комплекс нужен его политическому шефу Андрею Садовому для розбрузки Львова от мусора. Вчера в неделю были... Зібрана велика зустріч в центрі міста. Всі категорично висловлюють проти, ніхто не подавав прем'єр-міністру ділянки, а вона з'явилася. Звичайно, зрозуміла річ, що нічого на ній відбуватися не буде. Выступал и помощник мэра Львова Андрея Садового Андрей Москаленко. И тоже ни слова в поддержку проекта. Львовские активисты уверены, Садовый ведет хитрую политическую игру и хочет заблокировать решение премьера о передаче участка. У меня складывается впечатление, что они, Андрей Иванович и его представники тут на Яворщине, сами себе блокируют эту земельную ділянку. После таких выступлений представители от самопомощи депутаты единогласно приняли решение. Никакого поригона в Евро. Вському районі не буде. документ передадуть президенту. Аналогічне рішення прийняли і депутати Гарсавета Яворова. А сам садовий розводять руками. Рішення має бути консолідоване, публічне і відкрите. Що би ми не хотіли зробити в питаннях поводження з ТПВ виключне право на виділення ділянки. на все дозволенные документы, на функционирование, при эксплуатацию принимаются только государственными органами власти. Но ну, а Львовский административный апелляционный суд сегодня признал, что бездеятельность садового в решении проблемы грибовицкой свалки противозаконна и принял решение обязать мэра немедленно провести там рекультивацию и все-таки найти участок под новую свалку.